Всем привет, с вами я, Сова228. И в этом видеоролике я сниму видео, как нам получается найти либо машину, либо танк. Ну, ой, какую машину, вертолет. Но мы найдем и то, и другое. И вам покажу, что не можешь, какие их свойства. Но мы заберем вот эту машину, потому что я еще не... Ну, я машину купил, но она у меня дома. А до дома ехать мне еще далеко. Так, давайте посмотрим на карте. Ой, я постоянно путаю кнопки. Так, давайте посмотрим на карту. Мне нужно вот сюда. Вот, где вот это мы, видите? Где еще шлем нарисован? Мне туда надо. Так, ну ладно, попробуем своим ходом. Давайте сюда повернем. Так, и прямо мы едем. Стоп. Не, вот куда. Сейчас выйдем на дорогу, простите. Я еще пока не научился. Наверное, по мне, видите, уже огонь. Я так подумал, сначала взять нам, получается, блин, у нас хпшки мало. Что будем делать? Ну, пытаемся. Если мы умрем, мы, получается, возьмем просто и сразу будем искать. Нет, только не это. Блин, мы умерли, только не это. Блин, ладно, хорошо. Извиняюсь за рекламу. И мы поедем, знаете куда? Да, за танком. Но танк у нас находится вообще далеко. Так, мне нужна машина. Опа. Ну, не самая быстрая. По пути найдем какую-нибудь другую. Так, нет, не уезжайте. Нет, все, отлично. Нам кажется, туда надо. Вот, да? Не знаю точно, но мне кажется, туда. Давайте посмотрим на карте. Ну, давайте сейчас в объезд. Давайте в объезд. Да. Вот, блин, простите, то, что я молчал, просто я задумался. Извиняюсь. Ну, просто что мне снимать новое видео, то, что я задумался. И все. Зачем? Вот зачем, скажите мне. Ну, если кому не нравится, я не буду так делать. И буду переснимывать видосики. Видео. Привыкли мы, пацаны, постоянно вот так говорим, видосики, вот такое. Блин, вау. Вот эта тачка мне нравится. Давайте ее, наверное. Там машину может будет стрелять. Потому что в этой игре, кроме женщин, у всех есть какое-нибудь оружие. Смотрите, как я... Блин, он же сейчас начинает стрелять. Бам. Кстати, вот это мой дом. Вон моя машинка. Хотите на ней прокатать? Вот. Так, вот тут оставим. Ну, почему-то в этой игре машины исчезают, когда ты их забираешь, а не покупаешь. Ты что, против меня, ёпта? Да, у меня есть такой обрезик. Классненький. Я всегда с ним... Да, только там по 2 пули. Ну, зато он мощный. Его можно с одного выстрела убить. Вот видите, по мне уже палят. Нет, блин, простите.
Простите, простите, простите. Блин, я забыл сказать, что не надо врезаться. Эх, давайте заберем. Какой на красный поехал? Да, это мой красный. Нет, ах, машина происходит. Опа, вот это мне машинка нравится. Все, стоять, это ограбление, выходи. Не хочешь по-хорошему, будет по-плохому. Что там сигналишь, да? Так, извиняйся, это говорю постоянно. Мы погнали. Но подождите, посмотрим на карте. Ага. Давайте сейчас развернемся. Мы знаете, куда поедем? Чтобы нам время сэкономить, мы просто возьмем и поедем, получается, по метро. Да, тут есть еще метро, сейчас вам покажу. Ну, там ничего не будет, просто ты входишь там и все. Так, выходим, вставляем тут тачку. Сто еще таких могу добыть себе, если захочу. Да. Так, и мы отправимся вот сюда. Я бы мог это и раньше сделать, только забыл. Кстати, сейчас мы когда получим... Вот, опять показываем мой дом. Мы забираем свою машину. И вы сейчас даже посмотрите, той тачки сейчас тут и не будет. Вот, видите? Ну что, надо покупать. А хотите, покажу, какие тут машины? Вот, смотрите. Сейчас я вам покажу машины. Вот. Есть такая. Вообще вот такая есть. Во, какая классная. И есть вот такой моцарт. Дряха, конечно. Вот такой классный. Вот такой. Вот я себе хочу вот эту купить тачку. Напишите, классная машина или нет. Я себе хочу вот эту и все. Вот. Ну, давайте. Вот. У меня вот такая тачка. Да, там не обозначено, потому что я покупал, получается, в секретном магазине. Ссылочку в описании я не буду оставлять, потому что я не хочу. Да, это секретный магазин. Я не хочу и секреты раскрывать. Кто хочет, в ютубе узнавайте все. Мы не врезались, аллилуйя. Все, садимся в наш... Да садись! Да нет! Какая машина? Ты издеваешься? Да, мы его сбили. Да. Выпрыгивай. Я хочу... Вот я всегда удивляюсь этой. Нет, ты меня не убьешь. Ты же меня не убьешь. Ты что хотел меня убить? О нет! Ребята, у меня начинает залагивать игра. Видите вот это дрожание? Мне походу придется перезаходить в игру. Эх, блин. Ну ладно. Так, вот, все, я перезашел в игру. И вот, я еду уже. Я уже почти, не почти, я уже приехал. Смотрите, что я сейчас сделаю. Да, он не успел даже и пикнуть. И я его убил. Так, надо быстро побыром. Тогда, вот чуть-чуть оставалось, чтобы он меня убил. Вы скажите же, вот чуть-чуть оставалось. Вот чуть-чуть, капелька. И он бы меня убил. Да. Вот какой у нас танк классный. Эх, уже эти менты приехали. Ну как же без них? Мы будем его тестировать. Вау, вы видели, как его подкинуло? Что? Тут 2 вояки охраняли танк? 2 вояка? Всего лишь? Да вы что?
Офигеть. Я просто в шоке. Вы представляете, 2 военных. Все равно все. Это как просто взять и отобрать леденец у малыша. Ну ладно. У 3 года. Ему 3 года. Вау, вот еще какая у него, он может. Если машина в него врезается или врезаюсь я, то с этим получается машина взрывается, а танк я еще не видел, чтобы танк взрывался. Не, я еще никогда не видел. Ну а что, мы едем за вертолетом? Так, мы на правильном пути. Да, нам надо чисто прямо ехать. Это не думайте, что куда-то мост идет. Нет, другое. Это просто маленький, небольшой такой мостик. Блин, хотел подпить. Не смог. Ну ладно. Успел на красный проскочить. Та-та-та-та-та-та. Кстати, кому понравилась эта игра, напишите в комментариях. Поставите лайк. И поставьте, пожалуйста, подпишитесь на канал. Нажмите на колокольчик. Пожалуйста. А кому не понравилось мой видосик или игра, пожалуйста, тоже. Просто подпишитесь на мой канал, нажмите на колокольчик и лайк. Пожалуйста. Я вас очень прошу. Ну, потому что, смотрите, я сейчас новичок. Он, походу, застрял. Мой танк застрял. Ну, пожалуйста, не подводи танк. Сейчас мы будем вот таким вот образом. Сейчас мы попытаемся его. Знаете как? Вот так. Ну почему? Ну вот почему на таком месте вот он взял просто так? О, военный на меня сейчас нападет. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. И как он пробивает? Все, готов. О, блин, только не это. Полиция. 3 звезды, за что? Да, где-то прям перед носом у меня. Я не вижу. Ой, давайте слезем. И побежим нафиг. Так, возьмем обрез. Фук. Да. Сейчас перезарядимся. Нет, кто по мне палит? Кто по мне палит? Кто? Пацаны, если вы видели, или там девчонки, короче, кто смотрит, кто по мне стрелял, видите, все. Фак, у него тоже. Нет. Вот тут. Меня убили. Вы представляете, меня убили. Ну ладно. Давайте уже в следующем видеоролике давайте уже реально в следующем видеоролике я сниму GTA 5. Ой, блин, GTA 5. Типа GTA-шки. Хорошо. Ну ладно, всем пока. С вами. Если на 3000 наберется лайков, то я сниму новый видосик. И всем пока. С вами я, Сова228. Подписывайтесь на канал, ставьте лайкосики и нажимайте на колокольчик. Всем пока.